блядь, тут сосульки даже, это ж пиздец. В такой пизде я еще не ездил. Четко, хуягим. Почти 5000 метров. Ебать, спуск. Охуеть, смотри какой. Там шо? Какая высота? Это 4600. Блядь, этот снег наебнется, это давай, пиздец. Не останавливайся. Я сейчас случайно камеру его трону, блядь, он такие. Лови мой хуяк, хуяк себе пойдет. А падает, видишь, падает. Конечно. Ёбаный в рот, это полный пиздец. Ну как, лучше всем? Все, сейчас пройдет. После такой хуйни вообще ничего страшного не будет, блядь. Бля, красиво, пиздец. Красиво, пиздец. А ну что написано, смотри. Курва, макс 30. Ебать, они охуенные. Ля, это пиздец. Та-да. Почему они острые, интересно? Тают сверху потихонечку, потихонечку. Ночью замерзает, потом опять тает. Глянь высоту. По идее должно ниже быть. 4 500 где-то. Бля, это все равно дохуя. Все, хватит, не сдевайся. Да не. Самое ключевое, чего я опасался, это чтобы ты как раз на повороте где-то.